Всем привет! Вы на канале Таро с Танюшкой для мужчин. Никого не загадываем, мои хорошие. Будем просматривать вас. Гремит, стучит, на пороге стоит. Что нам покажут? Что нам нужно знать о вас? Что на пороге? Что просится? Ищем вас. Посмотрим, в качестве кого вы ходите, в каких энергиях. Что можно о вас тут подсобрать. Ага, непростой период. Ну, раз мы смотрим по основным энергиям, будем и говорить в большинстве из вас. Сейчас переживаете непростой период в жизни. По большей части он связан с тем, что очень туманно все относительно перспектив ближайшего будущего. Здесь вообще не идет речь о далеком куда-то там. Здесь хотя бы в ближайшее время, в ближайшее будущее очень туманно. И хотелось бы понимать, куда идти. Ну, как-то и настроения особого нет, и желания даже куда-то двигаться. Можно назвать это состояние тихой остановки. Но у многих из вас больше смахивает на болото, потому что происходит это на протяжении уже достаточно долгого времени. Нет ощущения открытых дорог, нет ощущения движения. И, кстати, возможно, для кого-то из вас эта остановка, такая остановка уже была в жизни. Она привела к накоплению сил. Поэтому есть такие из вас, кто особо и не стремится из этого выскочить, потому что вы понимаете, что это период, где идет накопление сил для прорыва. Пока не знаете куда, пока не знаете зачем. Но остановка сейчас, на ваш взгляд, довольно важна. Нужно подумать, нужно собраться, нужно сосредоточиться, накопить силы. Вот такие энергии пришли. Ребятки, кому знакомо, смотрим. Что сейчас вокруг? Кто, что окружает, что происходит, чтобы себя узнали. Ну, как вы у меня вышли по энергиям, так вы мне и показываете. Луна, тупик, хандра. А хотелось бы иначе, но пока так. Хорошо. Раз у нас не вполне бурлящие энергии, тут остановочка, как переходный этап в жизни. Да, кстати, знаете, что по потоку идет? Многие из вас довольно активные люди, но действительно считаете, что немаловажно, сейчас нужна собранность как никогда. Во-первых, вы не готовы сейчас растрачивать себя, а у многих этот этап наступил как раз после бурной растраты энергии. Из чего бы она ни состояла, были потери. Возможно, из вашей жизни ушли какие-то люди, которые для вас были важны. И сейчас вы пытаетесь собраться с мыслями, а что же дальше, а с кем же я. В вашем окружении показываете, возможно, у вас сейчас по всем фронтам вы стараетесь остановить все процессы для того, чтобы вас не сбивали с определения, что же вы, куда же вы идете дальше. Ну что? Конкретно, что на пороге? Ну, просится две, ну хорошо, ну хорошо. Вести. Вышли вести, первая карта. Это могут быть официальные документы.
Это могут быть известия по работе от родных, близких, но поскольку эта карта все-таки больше привязана к официальным документам, ребятки, здесь кто-то ожидает, возможно, действительно какие-то важные документы, на пороге подписания важных документов. Переживайте. Здесь от этих документов очень многое зависит. Как все пройдет. Радость. Окажется, что в связи с этими документами, с их приходом, с развитием дальнейших событий, вы даже сами не будете ожидать того, что прибудет вслед за этим. Неожиданная радость. Итог, превосходящий ожидания. Кто-то очень долго связывал себя с этими документами. У кого-то, может быть, были какие-то сделки не подписаны или не проходили какие-то документы. Так вот, на пороге решения этого вопроса. Перепроверю про перспективу. У кого-то вообще движения и стопор были перекрыты именно из-за этих документов. И с их приходом открываются новые возможности. Отсюда и итог, превосходящий ожидания. Кто-то давно мечтал, между прочим, о каком-то движении по бизнесу, по деньгам, по работе. Официальные документы, здесь может быть подписание контракта, вырвало из потока. Здесь может быть долгожданный контракт с кем-либо или с чем-либо. Второй пункт. 2 дороги, 2 пути и перекрытие. Ну, скажем так, кто-то здесь, мальчишки, о том, что кто-то переживал непростой период в связи с болезнью. Здесь могла быть болезнь ваша или болезнь вашего близкого человека. Покажите, что там дальше. Да, многие процессы пришлось остановить, потеря силы, финансовой возможности. Кто-то обращался к высшим силам. Эту ситуацию надо было пройти. У кого-то болела мама. Как по путям, покажите по здоровью. Медленное, но верное выздоровление, облегчение пути. Кто переживал, ребятки, за здоровье родных и близких, здесь очень похоже на маму, вышла императрица. Пока отпускают пути дороги, идет на поправку, на улучшение. Да, кому-то не просто, ребята, это все далось, потому что пришлось вплоть до большие финансовые потери, связанные с болезнью. Восстановление будет по финансам. По здоровью восстановление будет, станет легче, по финансам. Да, у кого-то прилетят легкие деньги. Ну уж не знаю, насколько они легкие, но здесь показывают легкие деньги. Возможно, даже, ребятки, кто-то получит какой-то гонорар, что-то такое, что неожиданно придет, неожиданные деньги, как помощь. От кого придет? Ребят, здесь даже идет помощь от родственников. Здесь как бы, как знаете, как будто складываются и помогают вам деньгами. Даже так будет. Вы выходите воином, победа над ситуацией, и выходит святая вода, как очищение. Вам дадут передышку, причем серьезную передышку на длительный срок. Карта номер 3. Мысли о смысле жизни. Ребятки, ну если здесь у нас тут все окей по первым 2 картам, давайте по 3. От кого идет этот посыл? Сейчас скажу, ребят, доложу, скажу. Есть
некий человек, это мужчина, очень вам неприятный. Это может быть кто угодно. Здесь показана карта защиты, по большей части вы от этого человека защищались. Да, может быть кто угодно. Это может быть родственник, это может быть начальник, это может быть какой-то токсичный в вашем окружении человек из ряда знакомых. Этот человек вам очень неприятен, от него и будет посыл. Кстати, у вас кто-то может просить в долг. В долг показывают карты не давать. Этот токсичный, почему ты вышел? Почему о смысле жизни? Вхож в семью, может быть, или знать о вашей семье очень много. Ребята, карты подсказывают этого человека, вы, скорее всего, поймете, о ком речь. От этого человека карты подсказывают, нужно избавляться. Поток негатива. Возможно, от него идет перекрытие дорог. Сильный, энергетически сильный, может быть, старше вас по возрасту. Что за негатив? Да здесь, ребят, на протяжении длительного времени от этого человека зависть. Могли быть высказывания очень неприятственные. Потом как бы все сходит на нет, потом он снова всплывает. Может быть, коллега по работе, пришло уточнение. Как можно меньше, карты говорят, взаимодействовать с этим человеком. Может приносить неприятные вести, собирать сплетни. Зависть. Чему завидуешь? Да всему. Здесь что не коснись. Вы можете быть человеком, у которого там разрушились, сломались какие-то отношения, вам может быть плохо, этот человек умудряется найти даже этому, что позавидовать. Говорит, что вы обладаете силой, даром убеждения, силой мышления. Не нравится, когда у вас все получается. Где-то рядом мальчишки с вами находятся, где-то прям близко. Знает о вас очень много. С кем-то обсуждаешь? Да, он может быть женат, у него такая же жена, принцесса. Кстати говоря, это может быть семейный человек. Может влиять как-то на ваши финансовые потоки, попахивает начальником. А если это в вашем окружении человек, опять вышло второй раз про деньги, возможно, будет просить в долг, не давать. Да, обманы, или не вернет, или вернет не скоро. И даже частями тут идет разбитие по финансовым потокам. Ну, давайте общий совет запросим по вам. Высшие силы, к вам вопрос советом. Что первостепенно, что самое важное, что самое главное для человека? Не думай о том, что происходит у тебя в настоящем. Твоя задача выпрыгнуть в будущее. По карте звезде у вас очень хорошие перспективы. Здесь говорят, все помехи, которые сейчас вокруг тебя образуются, все рассосутся, развеется как дым. Вышла карта опять святая вода. Это говорит о том, что очиститесь, придете в норму и выпрыгнете. Вот так. Не зацикливаться на настоящем, впереди будущее. Вот такой посыл. Ну что ж, ребятки, я думаю, что как бы в любом случае, да, наше настоящее завтра уже становится будущим, поэтому тут надо все-таки, наверное, собраться с мыслями. У кого-то прям плачевное состояние, ребятки, очень непросто приходится. Даже не столько, я не вижу тут столько особо каких-то проблем. Тут все-таки эмоциональное состояние, я бы назвала удрученное. У кого это так, имейте в виду, вас предупредили. Не зацикливайся на том, что происходит сейчас. Все преодолеешь. Всем мира и добра. До новых встреч.